Ага, ага, тра-та-та-та-тра-та-та. Ага. Микиса, не ругай попугая. Да уж, да уж. В кои века, в кои века боятся. Микиса говорит, быстро пьют, ничего не остается. А ты, Микиса... Да, он тебя съест. Он говорит, он меня не укусит. Укусит, съест тебя. Ну-ка, дай-ка вот так вот. Нема, има, на. Пики. Бык. Бык-пик. Чик. Чики-пик. Идите. Чики-пики. Ням-ням-ням. Чик-чик-чик. Чик-чик. Ой, чихает. Ой, чихает. Ну иди, иди. Микиса, не матери попугай. Ой, ну его нафиг. Чихает. Ага. На корону. Микиса говорит, у попугая корона. Еще этого нет. Птичий грипп. Пики. А, Пики, у вас гриппа нет? Пики грипп? Пики грипп? Эти мои хорошие. Ну-ка идите, не буду я вам... Надо виноград купить, знаете? Потому что так они из рук едят. Оти корячится. А Микиса говорит, виноград дорогой. Так и мед дорогой, они уже бутылочку съели. Ну да, во как он говорит, за себя не могу купить. Микиса, цыпун тебе на язык. Че ты сидишь хихикаешь? За себя он купить меда не может. Винограда. А то что такое? Не ругайтесь, зараза. Сел между двумя колючками. Ну, все, наелись уже? Ну, не бойтесь, идите. Не укушу я вас. Пики-быки. Ням-ням-ням-ням-ням. Прыг, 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 прыг. Давай, иди. Иди, иди. Прыг. Ну, вот когда два человека, они побаиваются. О, ты один лапкой другого пихает. Не деритесь. Ой. Не деритесь. Ой, он такой тяжеленький, слушайте. Вот, вот, о. Ням-ням-ням. Чик-пик, иди. Иди, сейчас этот все съест. Иди, иди. Микису боится, поглядывает на... Да не бойся ты. Тра-та-та. Има. Заглядывает. Ребят, ну а что? Детки-то улетели. Все. И теперь вот эту дырку, через которую они залазили, сказали, придут мастера в январе, потому что сейчас уже все люди на холидей закрылись. Вот так, вот так. Ой, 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 исчихался. Ой, они тяжелые какие. И так что нам эту дырку залепят. Потому что я смотрю, там уже голуби прилетают. Но еще мне не хватало голубков, чтобы там вывели. Вот так, вот так. О. Пик-пик. Ой, а у меня так рука-то... Тяжело вас держать, приятели. Ой, слушайте, что-то такое, полкилограмма, что ли, а? У меня аж рука заболела. Все.
Все, вылезали, вычистили. Умнички. Эти... Ой, эй, ты меня-то не кусай. Оти. Ой, Хайоси. Ой, Хайоси. Оп, чуть, господи. Все? Все. Эй, ты, птичий гриб. Все, нету больше, нету. Ребята, внизу подсолнухи, смотрите. Вот тот исклеванный, который какаду его разломал, а эти тоже сейчас уже открываются. Все, все, все. Улетели, улетели. Ну-ка, куда они? А, они на то дерево прилетели, там, может, птенцы сидят. Слава тебе, Господи, закончилась эпопея. Ребята, это же реально вынести нельзя было. Это же ночью, кто не знает, вот здесь вот прямо под крышей вывели птенцов. И эти птенцы стали подрастать, шурудили, гремели, пищали. Один пищал, другой пикал. Это же было реально вынос мозга. Так еще что, вы знаете, один так несчастно пищал, что у меня чуть слезы на глазах не были. Мне его было жалко. Так что вот один. И первый, вот, кстати, который пищал, он и улетел. Я его звала Пиком, потому что он пи, а другой чирик. Тот так чирикал, что я в другую комнату убегала. Как будто это я там в клетке сидела у попугаев. Так что, дорогие зрители, вы знаете, что у нас случаи растут. Вчера Микицын сын и вся его семья ходили сдавать эти тесты. Сейчас ждут результата, потому что Микицына внучка была в школе, и там кто-то у них в классе был больной, и он еще заразил родителей. Так что вчера сдали результаты, еще не готовы, но хотя можно, в принципе, пойти. И сейчас у нас продают эти тесты в магазине. В общем, 5 тестов стоят $50, $10 тест. Так что, ну, им надо официально, когда тебе приходит сообщение, это надо идти, а там километровые очереди, где-то в районе Бандая, там вообще не пробьешься. Там люди по 3-4 часа сидят, чтобы этот анализ сдать. Хотя можно его сделать и в домашних условиях. Ну, тогда, наверное, не признается. Так что все это растет как снежный ком. Справим мы Новый год, а потом неизвестно, что будет. Потому что сейчас они пока никакие меры, в принципе, не принимают. Сейчас народ гуляет и веселится. Я так думаю, будем веселиться на Новый год, а потом полгода по норам сидеть. Все ничего, лишь бы опять на такой локдаун нас не прихлопнули, как мы сидели, когда ты мог выдвинуться только на 5 километров. Это же тихий ужас. Что еще вам сказать? Дорогие мои зрители, ну а с вами была Элла Австралия и Микица Австралия, и Пики Австралия. И увидимся очень-очень скоро. А я вам всем желаю огромного здоровья.